Доброй ночи, Саюша. Сегодня у нас такой стейк большой. Я не стал резать, взяла чеки. Вот такой вот лучок порезал. Всем приятного аппетита. Еще пепси. Просроченная. Я сегодня сходил в барбершоп. Я хочу жаловаться, я сегодня такой раздраженный, просто трэш неистово. Моего барбера не было, и я сходил к другому барберу, в эту же салоне, называется «Моду», куда я хожу. Вкусный стейк получился, хотя бы. Все меня бесит. Меня пострели относительно так, как я хотел, ну так, 50 на 50. И, не знаю, ко мне было такое скотское отношение, не хочу поднимать вот этот национальный вопрос, да. Но иностранный специалист был очень груб ко мне. Я просто хотела в моменте сказать: ты чё, цыруля? Ну просто не понял бы это слово. Вот так вот меня постригли. Не знаю, видео или нет. Ну такое. Ой. Это поджаренный последний кусок моего хлеба, который у меня дома был. Мы как раз недавно смотрели с коллегой «Шальную императрицу», и там императрица говорит: царица, осторожно. Я у своего барбера стригся где-то вот. Его сегодня, кстати, к сожалению, не было.
успею съесть такой кусок. У меня мало памяти. Просто каждый раз, когда я хожу в барбершоп, я получаю облегчение. В этот раз я получил негатив и раздражение.
переживав. Этот кусок, по-моему, не для стейка. Ну все же, на что мы гораздо. Ой, я наелся. Кратко расскажу, если успею. У меня память заканчивается, я им говорю, давайте, по-моему, Барбару. Я просто не могу плеснуть, я всем своим друзьям подробно рассказал. Он со злостью, по-моему, мне голову взял меньше, чем мой Барбар. При этом он ждал чаевые. Я думаю, можно было написать на карточке, и я оплатил бы. Я никогда своим Барбару не давал чаевые. Короче, как-то так, не знаю. Такое себе. Пока.